Иногда, причем слишком часто. Болезнь, вызванная восторгом от применения шаблонов свойственна не только начинающим программистом. Ее жертвами становятся и программисты среднего уровня. И опытные программисты, особенно начитавшиеся мудрых книг и статей о шаблоне. Например, я обнаружила реализацию шаблонов. Не буду читать. Системы, которую помогли разрабатывать. Выяснилось, что программист проекта только что узнал о шаблоне. Изучил его на ВИКИВЭ. Разобравшись с этой реализацией, я не мог найти хоть какое-то оправдание для его использования. Другое. Он здесь был совершенно не нужен. С помощью рефлекторинга я убрал его из кода. Заменил простым кодом. Закончил. Я спросил программистов команды, не считают ли они, что новый год проще, чем год предыдущий. Они дружно ответили, что да. В, конце, в конечном счете, автор кода тоже признал, что после реорганизации код стал проще. Наверное, очень сложно изображать соблазн, получить удовольствие от применения только что полученных знаний, что большинство из нас учится на собственных ошибках. Я и сам зачастую не мог устоять от такого соблазна. Однако, при разумном использовании шаблонов нужно получать истинное удовольствие. В этом нам помогает рефакторинг. Направляя наше усиление и обращая особое внимание на удаление повторов <къех>, упрощения кода <къех> и его соответствие своему назначению. Введение шаблонной системы с помощью <къех> РЕА ре ре уменьшает вероятность избыточного <къех> проектирования с использованием шаблона.